Привет, друзья! Подписывайтесь на наш телеграм-канал. Становитесь спонсорами на ютубе, кнопка и ссылка под видео. Президент Майя Санду не поздравила кремлевского лидера Владимира Путина с 70-летним юбилеем. Информацию подтвердила пресс-секретарь главы государства Сарина Штеферце. Президент не поздравила и не будет поздравлять Путина, заявила она, передает публика МД. Советник Майя Санду не объяснила причины этого решения, но, скорее всего, глава государства не послала поздравления кремлевскому лидеру из-за войны, развязанной в Украине. В прошлом году, когда Путину исполнилось 69 лет, Майя Санду отправила ему поздравления, как того требует протокол. Экс-президент Игорь Дадон опубликовал в Фейсбуке поздравительное послание, в котором отметил, что российский президент – выдающийся человек. Бывший глава государства выразил уверенность, что, несмотря на внутренние и внешние проблемы, Молдова и Россия всегда будут прилагать усилия для многостороннего сотрудничества и стратегического партнерства. Из-за развязанной против Украины войны Путин стал изолирован от цивилизованного мира. Он практически никуда не выезжает из страны, мало с кем говорит по телефону, а поздравляет его, если не такие же изгои, то лидеры далеко не ведущих стран или вообще непризнанных республик. Ну и кроме того, многие союзники Украины поздравили диктатора наилучшим образом. Так, министр иностранных дел Эстонии Урмас Рейнсалу по случаю 70-летия президента России призвал создать спецтрибунал по преступлениям РФ в Украине, пожелав Путину встретить следующий день рождения за решеткой. Об этом он написал в своем твиттер. Путин сегодня празднует день рождения. Надеюсь, следующий он встретит в заключении за преступления против человечности. Необходимо создать специальный трибунал по преступлениям, совершенным во время российской агрессии, подчеркнул Рейнсалу. Министр обороны Чехии Яна Черныхова в 70-летие президента РФ Путина сфотографировалась в футболке с посланием для него, которую ей подарила чешская инициатива сбора средств на оружие для Украины. Фото она опубликовала в Твиттер. «Спасибо моим друзьям из инициативы «Подарок для Путина» за этот подарок для меня. Сегодня, 7 октября, самый подходящий день для того, чтобы надеть ее и выразить мою гражданскую позицию относительно одного из худших преступников нашего времени. Скоро победим», написала она. Также украинцы и россияне начали писать ему в соцсетях оскорбительные поздравления. Российскому президенту желают умереть в тюрьме и предрекают ему скорый конец. Также пользователи сети высказывают надежду, что его это последний день рождения. Путину в его день рождения желаю одного — умереть в тюрьме, пишет российский политолог Федор Крашенинников. «С днем рождения, тебе конец», написал юзер с ником «Зухвало, падло и душнило», сопроводив пост картинкой с главнокомандующим ВСУ Валерием Залужным, который сзади закрывает глаза Путину с тортом. «С днем рождения, Владимир Путин. Надеюсь, какой-то прекрасный человек из ФСО обмажет новичком ваш бокал шампанским или подбросит черную мамбу в вашу ванну, наполненную кровью оленей. Ваш народ ждет, затаив дыхание», написал пользователь с ником Фав. «Надеюсь, сегодня последний день рождения Путина как российского диктатора», заявил Илья Пономаренко. Блогер Богдан Процишин опубликовал картинку, на которой изображена свеча в виде цифры 7 и петля из веревки в виде цифры 0. «С днем рождения, господин президент», написал он. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь газета всегда с вами. До встречи.